Всем привет, Митурича! Совершенно внезапно, но я и Изми сейчас находимся не в Японии, а на Филиппинах, на острове Себу. Но приехали мы сюда не отдыхать, а учиться. Путешествовать по Себу мы тоже, конечно, будем, но главная цель нашей поездки – учеба в английской школе. Почему в 30 лет мы решили серьезно взяться за английский язык и почему именно Филиппины, я расскажу немного позже, а для начала давайте покажу вам, где мы будем учиться. Школа, в которую мы приехали, называется QQ English и находится в центре города Себу, в IT-парк, один из самых развивающихся районов в Себу, где находится много офисов, отелей и университетов. Сегодня наш первый день в школе, поэтому мы пришли пораньше, чтобы позавтракать в школьной столовой до начала занятий. Берем вот так вот тарелку, реально как в школе. И здесь вот такой вот буфет, где можно взять завтрак. Рис, конечно же, это японская школа, поэтому японцы без риса на завтрак даже не могут. В столовой трехразовое питание, и меню меняется каждый день. Еда чем-то похожа на смесь японской и филиппинской кухни. Возможно, потому что в этой школе учатся много японцев, и еда приготовлена под их вкусы, но мне лично очень понравилось. Вот так выглядит сама школа. Здесь есть кабинки для индивидуальных занятий с преподавателями и комната для групповых классов. Также здесь есть VIP-лаунж, где можно подготавливаться к занятиям или просто отдыхать. После завтрака и небольшой подготовки – начало индивидуальных занятий. Добрые люди хвалили меня в комментариях, что у меня и так хороший английский. Я могу выразить мои мысли, но до native мне еще очень далеко, поэтому моя цель для этой поездки – улучшить мой бизнес-английский, а также научиться более естественно выражать свои мысли. У Изми же цель перестать бояться делать ошибки и научиться поддерживать простой диалог. Сейчас я нахожусь в лаунже школы QQ English и хочу немного рассказать о том, почему мы решили учить английский язык, почему именно сейчас и почему именно Филиппины. Для начала мне и Изами не нужен английский для работы сейчас, потому что мы живем и работаем в Японии, где хватает только японского языка, но не факт, что мы будем всю жизнь жить в Японии, поэтому мы подумали, что было бы классно владеть английским языком на более высоком уровне, чтобы можно было использовать английский язык в работе, а также было бы здорово, если бы Изами мог коммуницировать с моими родителями и родственниками на английском языке. Кроме этого, у нас сейчас очень свободная работа, рабочее расписание, мы можем работать онлайн, откуда угодно, неважно, где мы находимся. Также у нас нет детей или каких-то таких обязанностей, которые нельзя перенести. Наши коты сейчас с друзьями на время нашего путешествия на Филиппины, поэтому я подумала, что это очень хороший тайминг для нас поехать на какое-то длительное время учить английский язык в языковую школу. Почему именно Филиппины? Есть много разных стран, где можно, конечно же, учить английский язык в языковой школе. Это Филиппины, Малайзия, Сингапур, Новая Зеландия, Австралия, Англия, Америка, конечно же. Но Филиппины очень классное место в плане, что, во-первых, это близко к Японии, поэтому недалеко лететь нам, и разница во времени не очень большая, что лично для нас очень удобно для совмещения учебы и работы. Но кроме этого, Филиппины — это очень колоритная страна, где есть много разных красивых курортов, пляжей, горы здесь очень красивые, много мест для дайвинга, поэтому вы можете не только учиться, но и совмещать полезное с приятным, как сказать, так как говорят, потому что можно на выходных, допустим, как мы, ездить в разные интересные места, путешествовать по островам разным. И также именно в школе QQ English очень прикольно, что здесь можно заниматься 1 на 1 с преподавателем, а не в группе. То есть можно выбрать, вы хотите заниматься только 1 на 1,
несколько уроков в день, 4, 6, 8, вы можете сами выбрать количество уроков в день. Или вы можете совмещать 1 на 1 занятия и групповые занятия тоже. Допустим, 4 индивидуальных занятия и 2 групповые занятия в день. Мы выбрали только индивидуальные занятия 1 на 1 с преподавателем, поскольку так намного больше разговорной практики, которой нам очень не хватает. Допустим, я знаю английский язык на каком-то уровне, но у меня совершенно нет возможности практиковать разговорный английский язык, поэтому я в основном разговариваю только с преподавателями на самые разнообразные темы, которые они подбирают. И также для Изми это хорошо в плане того, что это помогает ему меньше стесняться разговаривать на английском языке, не бояться делать ошибки, а также улучшить произношение. И из моего личного опыта я ездила уже в языковую школу в Англию, когда мне было 16 лет, и там у меня в основном были групповые занятия. И это было здорово, что это была Англия, конечно же, но поскольку это были групповые занятия, они не всегда подходят людям, у кого еще только начальный уровень английского языка, и у меня не было какого-то сильного улучшения моего английского языка за 2 месяца, что я находилась в Англии. Поэтому здесь очень здорово, что мы именно находимся не в Японии, а в другой стране, где говорят не на японском языке. Мы можем выйти в кафе или в ресторан, и мы должны разговаривать на английском языке, поскольку мы не знаем филиппинский язык. В этом плане мы решили именно поехать в другую страну в языковую школу, а не просто учиться онлайн или в Японии в языковой школе. Хотя, конечно, у QQ English также можно онлайн курсы брать, поэтому после нашего возвращения в Японию, возможно, мы еще и продолжим обучение онлайн для практики, и чтобы не забыть английский язык, который мы выучили за это время пребывания на Филиппинах. Мы приехали в языковую школу для начала на 3 недели, но, возможно, мы продлим наш период занятий, поскольку у QQ English очень удобная система расписания, которую можно подстраивать под ваше расписание. Допустим, мы занимаемся только 3 пары в день с 9 до 12, и потом мы работаем, поскольку мы фрилансеры, и фрилансеры живут без выходных, как думаю, многие знают. А, допустим, Изми, поскольку работает в японской фирме, он не может брать себе очень длинные выходные на 3-4 недели, поэтому мы решили, что для нас будет удобнее учиться утром и работать после обеда. И если мы захотим, допустим, остаться здесь в языковой школе дольше, чем на 3 недели, мы можем просто продлить наше обучение, что тоже очень удобно. И мы можем не только выбирать наше расписание сами, допустим, как индивидуальные занятия, групповые занятия, но мы также можем выбирать наших преподавателей, что очень здорово. У меня есть уже несколько моих любимых преподавателей, кого я записываю мне в учителя каждый день. И также можно делать фидбэк преподавателям, что, допустим, я не понимаю, вы слишком быстро говорите медленнее и так далее. Кроме того, еще одна очень классная вещь, как вы, наверное, уже видели из этого видео, здесь есть столовая, поэтому можно кушать, не выходя из школы, что очень удобно, особенно для нас, кто построил себе такое плотное расписание, учеба, потом сразу работа. QQ English, кстати, японская компания, но при этом их английская школа находится на Филиппинах, на острове Седбу, и поэтому у них очень японский качественный подход к обучению, к подбору персонала, учителей, и именно поэтому здесь очень много японских студентов, очень много студентов, кто приехал из университетов учить английский язык для подготовки к поступлению в университеты в Японии и за границей тоже. Но также здесь много людей, кто уже работает и кому нужен для работы английский язык. И кроме японского персонала, кто говорит на японском языке, здесь также есть персонал, который разговаривает на других языках, как китайский, русский и так далее. Поэтому вам могут помочь, даже если вы не говорите на английском языке совершенно. И здесь есть разные также туры и поездки со школой в туристические места Седбу, как, допустим, можно поехать поплавать с китовыми акулами. Здесь очень интересный экспириенс. Я здесь даже видела японцев и, может быть, даже корейцев, если не ошибаюсь, кто приезжал сюда вместе с маленькими детьми, где-то 7-6 лет, и они учатся отдельно, родители учатся, и дети тоже отдельно учатся английскому языку, что очень здорово, особенно если
вы хотите, чтобы ваш ребенок в будущем хорошо разговаривал на английском языке. Сейчас мы живем в отеле, который предоставила наша школа, и там даже есть отдельно кухня, где можно готовить, но также есть более бюджетные варианты, как, допустим, dormitory, общежитие школы, которое, кстати, сделано в стиле капсульных японских отелей, и это более дешевый вариант для тех, кто хочет просто спать и готовить не обязательно, можно питаться в столовой школы. И давайте пойду вам покажу, как же общежитие выглядит. Идемте. Здесь находится ландри, стирка для тех, кто живет в общежитии, а также вот такой киоск, где можно купить что-нибудь вкусненькое для тех, кто здесь проживает. Ну что ж, идемте внутрь, посмотрим на общежитие. Здесь находится рабочая зона и лаунж для проживающих в общежитии. Довольно просторно, светло, можно работать, учиться, и вот такой красивый вид на IT-парк. А это лаунж для мужского общежития, немного другой дизайн. Здесь вот такие вот столики, скамеечки, и здесь тоже вот такой вот вид из окна. Вот так выглядит само общежитие. Это капсульное размещение, почти как японские капсульные отели. Вот так. Ваше место. Можно закрыться здесь. И ночь стоит $5, да? Что довольно бюджетный вариант. Включается вот так вот свет. Здесь есть полки, зеркало. Ваше спальное место и, конечно же, розетки. Поэтому можно использовать компьютер, телефон, замок. Мне кажется, японцам такое привычно. Это автоматически закрыто. Ой, я его закрыла? Да. И что теперь делать? Тут надо вводить пароль. Все, я поняла, сори. И также здесь есть кондиционер и вытяжка, поэтому не должно быть жарко даже в самый жаркий филиппинский день. А здесь находится душевая и туалет. Думаю, это отличный вариант для тех, кто хочет сэкономить на своем проживании. И это очень здорово, мне кажется, для студентов, потому что есть возможность общаться и подружиться с другими студентами языковой школы. Но если, допустим, вы пара, как мы, то можно тогда остаться в отдельном номере в отеле, который тоже школа может помочь им найти. А вот так выглядит наша квартира. Мы уже здесь немного пожили, поэтому она не супер чистая, конечно же. Однокомнатная квартирка, номер в отеле, но здесь есть своя кухня небольшая, кухонька, посуда даже есть, и даже есть микроволновка, холодильник, чайник, поэтому можно готовить. Кровать большая, как раз на двоих размер, и также два небольших стола. Мы здесь иногда с Изами работаем, а здесь находится ванная комната, умывальник, зеркало, туалет и душ. Горячая вода есть, что самое важное. Удобно, что в школе есть несколько лаунжей. Мы в основном использовали VIP-лаунж для работы. После окончания наших занятий вот так вот мы иногда работаем в лаунже. Изами рабочий человек без отдыха. Working a lot. No rest. Сейчас мы идем немного замученные домой, в наш отель, и будем снова работать, потому что у нас нет выходных. Какое-то время у нас будет довольно загруженное учебой и работой расписание, но на выходных и по вечерам мы собираемся насладиться нашим путешествием по полной. Ночью, конечно, совершенно другая атмосфера. Здесь в IT-парке много разных вот таких вот ресторанчиков, баров. Но мы идем не в ресторан. Сейчас мы идем на ночной маркет, ночной фестиваль, где продается много разной еды, чтобы немножко перекусить и наконец-то поесть еду филиппинскую, а не японскую.
Хотя мы, конечно, обожаем японскую еду, но хочется иногда что-нибудь новенькое поесть. Так что сегодня мы пришли вот сюда. Сукбомеркадо. Табы. Наверное, так читается. Сукбомеркадо. Идемте внутрь. И здесь вот так вот много разных палаток с разной едой, напитками. Манго-смузи вот эти нам сказали, что очень вкусные. Али-манго. Изами. Вкусно? Очень вкусно? Good. У меня вот такой вот манго-смузи с кексом, чтобы такого на ужин съесть. Очень много всего, огромный выбор. Cheers! Филиппин биру, митсойши. Пожелайте нам удачи в обучении. А если вас заинтересовало обучение на Филиппинах, подробности есть по ссылке в описании этого видео. Спасибо за просмотр, всем пока!